Совсем забыть тебя нельзя. Ты где-то там, в мозгу, в подкорке. Так чья-то тень живет, скользя на пройденном уже пригорке. Так медный ковш, давно сухой, еще хранит оттенок влаги. Так буквы помнят на бумаге, какой написаны рукой. И Накашежева, тот поэт, творчество которого мы должны изучать. Я думаю, что ее строки гениальны. Просто надо их понять и принять. Принять Инну с ее стихами вот такой, какая она есть. Очень прямой, очень порядочный, очень искренний и очень благородный. Хочу лакума, пахнущего детством, его когда-то бабушка пекла. А мне знакомо из кухни европейской, в ее меню прелестном только пресно, такого вот не встретилось пока. Хочу лакума, пахнущего дымом из кукурузной тающей муки. Хочу хотя бы лакомством любимым вернуть года в краю неповторимом, где излечимы раны все мои, где слаще нет для бедствия лекарства, где сразу в счастье от печальных дум. Хочу лакума в желтых каплях масла, но бабушкина печь давно погасла, а я не знаю, как пекут лакум. Разрешите вас всех поприветствовать, тех, кто сегодня собрался здесь, тех, кого коснулся талант Инны Иналовны. Когда мы первый раз запустили цикл «Время собирать камни», и одной из первых была композиция об Инне Иналовне, вся республика практически участвовала в этом проекте. И когда мы на собранные деньги сделали бронзовый памятник, нам сказали, что на Хованском кладбище его украдут. И я его передал в Зольский район, на родину, значит, Инны Иналовны. А тот же Арсен Бучапшев, к которому обратились мы тогда, сделал великолепный памятник, который сегодня стоит на могиле Инны. Это памятник спереди обыкновенное банальное сердце, но когда смотришь в глубину, это сердце превращается в Эльбрус. И тот, и другой памятник были все собраны на деньги людей, которые почитают талант Инны. Наталья Петровна, большое вам спасибо за начало. Дай Бог, чтобы, подходя к этой раскрытой книге, люди, которые сегодня здесь присутствуют, да и другие случайные прохожие, становились бы чуть-чуть лучше. Здесь, у этого красивого места, на этом арт-объекте, я хотел бы прочесть слова, которые мне кажутся завещанием замечательного поэта, одного из лучших представителей художественного слова Великой России, Инны Иналовны. Не уходите в сытость, люди. Ну что ж, открываем. Моя грустная спутница тишина. Кабардинская улица влюблена. Окна темные, окна сонные утро ждут. Только ночь, да еще влюбленные бродят тут. Слышу шепот любви великой среди гор. Слышу тихий разноязыкий разговор. Темнота необъятная я ловлю. На любом языке понятное люблю. Это тихое, еле внятное люблю. Не шуми, моя умница, тишина. Не мешай. Это
улица влюблена. Как земля понимает растения, как хозяйка желанных гостей, как поэт свое стихотворение, не похожи исток и итог. Отличается радость от грусти, но пробивший песок родничок — это тоже грядущее устье. У детей все еще впереди и любовь, и мечты, и обиды, потому столько смеха в груди, потому-то и слезы обильные. Столько ждет их затей и страстей, столько копий они поломают. Старики понимают детей, потому что себя понимают. Кабарда! Ты весною исходишь садами, зацветает в горах алыча со своими седыми снегами. Почему же ты так горяча? И пастушьи тревожные трели долетают до облаков, и в моем не проснувшемся теле просыпается горская кровь. И себе я кажусь исполином, и слова созревают во рту. Я составлю покой своим равнинам и пойду штурмовать высоту. Мои ноги быстрее, чем у лани. Кабарда, отдали мне и мечту, и простор, и пыланья в половине своей смуглоты. Какое-то странное чувство, что скоро с весенних небес нагрянет нежданное чудо, хотя не бывает чудес. Решится какая-то тайна, которая мучит давно. Случится и решится, а странно, и боязно чуть все равно. Как напрочь забытая рифма во мне оживает опять. В биении смертельного ритма глагол удивительно ждать. А долго ли это не важно, на счастье свое, на беду. Живу напряженно, отважно и в кратком спряжении жду. Сиадам ихакуз, силахау кабарде, варашса сигуфахор, вар сигуавар. Тапшаш тазгазажин слачину саудеш, сизарпсаур сипа ашаудаур. Синапрз дезлхам, сагжо хашинап, сисаби горшыз гагуа горшлапа, гожаш хулгус хашич, шхонтапсау джабанаку, абишахуа горконду, ша, малгуарта, плер сагу ашимхас, малухажаля гор, вараджайоб сарабсарук ашхом, варадам сижодау, قزحيل حقروور سقوخر سلتان مفوتة وبتصاشخو ومشوقيش ورد ملوخوش عليس ستيشقى أسرة يشو سيب سرماخا وماغرجي خشخام مسيكور ما فميس متشامو عرفو باب غادا شلاخم ورد ميو بزخنوش ساسوجا سيبشادير أبس تريشان سغوك وماشا سيزرب سور سداوة وابا أجا سيادم يخكوش سلاخو قبردين. Кавказ подо мною, а тропы все вверх, туда, где туманы сплошной пеленою. Ах, Пушкин, в какую затею ты вверг меня этой фразой. Кавказ подо мною, Кавказ подо мною, а он надо мной. Скажи, что мне делать с твоей строкою? Хотя высоко я достану рукою луну, словно шарик она надувной. Хотя я смотрю на орлов свысока, и где-то внизу облака проплывают, а губы мои без конца повторяют: Кавказ подо мною, ах, эта строка сместила понятия, смутила меня, запутала, не по своей ли вине. Ведь я не могу утверждать, что в огне, когда я всего лишь стою у огня. Но все же не ищу судьбы я другой, довольствуясь даром, какой мне отпущен. Как мало поэзии
отдал он, а Пушкин по праву владеет Кавказом и мной. И все же не надо мне доли иной, и все же идти мне дорогой одною. Кавказ подо мною, и вечно, как Пушкин, Кавказ надо мной.